Доброе утро всем, and it will be a devastating day. Ой, тут поперло у нас прям по полной. Вот это английский! Здравствуйте! Я все еще немножко болею, и на мое лицо не особо приятно сейчас смотреть. Я не выгляжу особо бодрым и веселым. В отличие от этого парня, который сейчас для вас танцует, вот он очень красивый, веселый и здоровый. Поэтому посмотрите пока на него, ну а выпуск проведу я, как обычно. You're gonna bring your cocaine over to my apartment? I'm like, you don't get rich by sitting behind it. Devastating and deadly tornadoes ripped across the South and the Midwest in the middle of the night. Hardest hit the state of Kentucky, where a factory roof collapsed, and there are fears right now that dozens could be dead in that small community of Mayfield. И давайте поработаем с первым отрывком нашим. Devastating and deadly tornadoes. Devastating and deadly tornadoes. Devastating. Вот это незнакомое слово, а deadly наверняка вы либо знаете, либо можете догадаться по слову dead. Мертвый. Deadly, соответственно, смертельные. Deadly tornadoes. Смертельная торнадо. А вот devastating, давайте запишем. Badly damaging or destroying. Сильно повреждающее или разрушающее, то есть наносящее огромный ущерб. Devastating. WordHunt нам предлагает разрушительный, опустошительный, то есть что-то ужасающей силы и плохое. Devastating and deadly tornadoes. Разрушительное и смертельное торнадо. Что же они сделали? Ripped across the South. Ripped across the South. Вряд ли что-то хорошее, поэтому ripped across. Запишем то же самое, что и tear apart. Разорвать на части. Rip — это в принципе рвать. И вот про торнадо мы видим, что часто в новостях так говорят. Tornadoes rip across South. Еще. Tornadoes rip across South опять. Tornadoes rip across 6 states. Порвали 6 штатов. То есть либо пополам разорвать, либо в целом просто разрушить. Devastating and deadly tornadoes ripped across the South. Разорвали юг, да, нанесли массивные повреждения югу. And the Midwest in the middle of the night. The South and the Midwest. И Midwest. West — это запад, Mid — это сокращение от середина. Ну, не сокращение, здесь, в общем, просто получается Midwest — середина запада, да, в общем, среднюю часть запада. Ну и, в принципе, вот он, Midwest. Midwest. Средний запад, регион в США, в который входит вот столько-то штатов. Так называют его. Иллинойс, Индиана, Айова, Канзас. И вот здесь он находится на карте. Ну вот. И еще раз. Tornadoes ripped across the South and the Midwest. В общем, они нанесли огромный ущерб югу и среднему западу in the middle of the night, в середине ночи. Hardest hit the state of Kentucky. Hardest hit the state of Kentucky. Hardest hit, самый сильный удар. Hard, тяжелый, трудный, но здесь, если речь идет про удар, то это самый мощный удар. Hardest hit the state of Kentucky. Это штат Кентукки. То есть самый сильный удар пришелся на штат Кентукки. Еще раз теперь переслушаем вот эту половинку и вторую сейчас тоже. Devastating and deadly tornadoes ripped across the South and the Midwest in the middle of the night. Hardest hit the state of Kentucky. Все понятно, да, в принципе? Where a factory roof collapsed and there... Where a factory roof collapsed. Where? Где? A factory roof. Roof — это крыша, factory — фабрика. Фабричная крыша, крыша фабрики. Collapsed — это рухнуло. Оно и в русском языке присутствует. Where a factory roof collapsed. Где вот эта крыша фабрики как раз обрушилась. And there are, и там... There are fears right now. There are fears right now. Есть fear, страх. Есть страхи right now. Ну, мы сказали бы по-русски скорее опасения. Да, есть опасения. That dozens could be dead and that... The dozens could be dead. The dozens, что? Дюжины. Мы бы, опять же, сказали сотни, десятки человек и так далее. Говорят дюжины. The dozens could be dead. Что дюжины людей could be dead. Могли бы быть мертвыми, могли умереть. In that, в этой... That small community of Mayfield. In that small community, в этом маленьком сообществе of Mayfield, Мейфилда. И еще раз переслушиваем этот небольшой отрывочек очень внимательно. Devastating and deadly tornadoes ripped across the South and the Midwest in the middle of the night. Hardest hit the state of Kentucky, where a factory roof collapsed, and there are fears right now that dozens could be dead in that small community of Mayfield. NBC's Morgan Chesky has been following the story all night long. Just a staggering death toll anticipated there. Morgan, what is the very latest? Вот, и теперь продолжает вторая ведущая. NBC's Morgan Chesky has been following... NBC's Morgan Chesky.
NBC-шный Морган Чески, да, как бы вот этот апостроф S обозначает принадлежность этого Моргана к NBC. NBC's Morgan Chesky has been following, следил, the story, за историей этой. Follow, следовать, следить уже кучу раз было, не будем останавливаться. All night long, just... И опять all night long, всю ночь длиной. То есть он всю ночь следил за этой историей. Morgan Chesky has been following the story all night long, всю ночь длиной. A staggering death toll anticipated there. Morgan, what is the... Ой, тут поперло у нас прям по полной. Staggering death toll anticipated there. Тут, я думаю, разве что если вы прям уже, супер-пупер разбираетесь, тогда вы знаете все это. Если нет, то, скорее всего, вот это для вас сложновато. Но мы сейчас все разберем. Staggering. To stagger — это, в принципе, трясти, потрясать с огромной силой. Stagger — шататься, поражать, колебаться и так далее. Послушаем. Stagger. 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 И от него слово staggering. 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 Ошеломляющий, поразительный, то есть абсолютно потрясающий. Staggering. Astonishing, overwhelming. То есть вот это в прямом смысле, да, staggering, тот, который заставляет вас пошатнуться и чуть не упасть с ног. А как правило, это про какие-то новости, события. Говорят, что прям, допустим, staggering news, да, для нее это просто с ума сводящие новости, то есть невероятного масштаба. Вот этого мальчика добавим. Staggering. Staggering death toll. Сначала toll. Toll — это потери, дань, сбор, плата и так далее. То есть, опять же, слово «потери» можно связать с данью и сбором. Это потери в связи со смертью. Да? Death toll, то есть сколько людей было отдано смерти, грубо говоря. Staggering death toll. Но вообще death toll — это как бы статистика смертей, то есть сколько человек погибло. И staggering, понятно, что сбивающий с ног, как раз-таки death toll. То есть количество погибших является staggering, да, сумасшедшим абсолютно, очень-очень большим. Anticipated there. Вот anticipation — это ожидание. Anticipation. Anticipation. Предвкушение, предвидение и все в этом духе. Получается, ожидаются staggering death toll. Огромные потери человеческие, да. И я предлагаю записать прям staggering death toll одним словосочетанием после того, как мы запишем отдельно. Death toll, the number of people who have died. Количество людей, которые умерли. И запишем staggering death toll. Прям есть такое выражение. Huge number of people who have died. Огромное количество людей, которые умерли. Называется staggering death toll. Точнее, не количество людей, которые умерли, так называется, а вот такая ситуация так называется. Вот, и получается staggering death toll anticipated there. Ожидается там. Following the story all night long, just a staggering death toll anticipated there. Morgan, what is the very latest? Morgan, what is the very latest? Morgan, какие самые latest? Последние. Она не говорит слово новости, да, не говорит последние события, она просто говорит what is the very latest, подразумевая, да, что и так понятно, о чем идет речь. И еще раз переслушиваем все, что она нам сказала. NBC's Morgan Chesky has been following the story all night long. Just a staggering death toll anticipated there. Morgan, what is the very latest? Yeah, Peter, Kirsten, good morning. And it will be a devastating day for communities in multiple states across the Southeast. We are learning more about that Mayfield, Kentucky tornado. This was a powerful storm that struck under the cover of darkness, as you can see. Yeah, Peter, Kirsten, good morning. And it will be a devastating day for... И вот теперь уже пойдет чуть попроще, потому что он будет повторять некоторые слова. Доброе утро всем. And it will be a devastating day. И это будет, помните, было уже у нас до этого, devastating, badly damaging or destroying. Самое первое слово у нас было. То есть приводящий все в разрушенное состояние. It will be a devastating day. Это будет очень разрушительный день. То есть день, который отберет у всех все, что у них было до этого. It will be a devastating day for communities. Для сообществ. For communities in multiple states. In multiple states. Во множестве штатов. Across the Southeast. Across the Southeast. Across — это вдоль, по всем. Southeast. South — юг. East — это восток, по всему юго-востоку. We are learning more about that Mayfield, Kentucky tornado. We are learning more. Мы узнаем больше. Learn — не только учить, но и, в принципе, узнавать какую-то информацию. We are learning more. Мы узнаем больше about that Mayfield, Kentucky tornado. Об этом
Мейфилдском кентуккийском торнадо. Имеется в виду, что это там, где он прошелся, этот торнадо, да? We're learning more about that Mayfield, Kentucky tornado. This was a powerful storm that struck under the cover of darkness. This was a powerful storm. Это был мощный шторм that struck under the cover of darkness. That struck это прошедшая форма от strike. Strike — это наносить тоже сильный удар, бить, поражать и так далее. Strike. И вот прошедшее время struck. That struck under the cover of darkness, который ударил, этот торнадо, under the cover, под cover, это покрывать, накрывать, то есть как под покровом of darkness, темноты. В общем, это был шторм that struck under the cover of darkness, который поразил всех под покровом темноты. As you can see, как вы можете видеть. И еще раз. Yeah, Peter, Kirsten, good morning. And it will be a devastating day for communities in multiple states across the Southeast. We are learning more about that Mayfield, Kentucky tornado. This was a powerful storm that struck under the cover of darkness, as you can see. We know that 100 people were inside a candle factory when it struck. The governor saying at least 12 people could have perished at that one business alone. Так, и вот это теперь. We know that 100 people were inside a candle factory. We know that 100 people, мы знаем, что 100 людей were inside, были внутри a candle factory. Candle — это свеча. Candle factory — свечевая фабрика, фабрика по производству свечей. We know that 100 people were inside a candle factory When it struck. Когда он ударил, да, помните, strike, прошедшее struck. Когда этот торнадо начался. The governor saying at least 12 people could have perished. The governor saying, губернатор говорит, at least 12 people, по крайней мере 12 людей, could have perished. Perish — это умирать, погибать. Давайте послушаем. Perish. Гибнуть, умирать и так далее. Причем это слово немножко отличается от слова to die, например, просто умереть, своей такой официальностью, так скажем. То есть оно более как раз-таки уместно в данной ситуации. Губернатор же не хочет говорить, что умерли люди. Он скорее скажет погибли или что-то такое, чуть-чуть более мягкое выберет. И perish — это как раз-таки более благородный эквивалент to die. At least 12 people could have perished. At least 12 people could have perished. По крайней мере, 12 человек могли погибнуть. That one business alone. At that one business alone. В этом одном бизнесе alone. В общем, в этом бизнесе. The death toll already at 50. He said it could climb even higher. The death toll, вот это мы еще не слушали, но давайте уже все равно возьмем. The death toll already at 50. И опять вот я говорил, что будет проще. Death toll уже было у нас, да, это статистика погибших. The number of people who have died. То есть количество людей погибших already at 50. Уже у 50, уже в отметке в 50. He said it could climb even higher. He said it could climb even higher. He said, он сказал, it could climb, оно может climb — это лезть вообще, да, вверх, но имеется в виду подняться. It could climb even higher, что оно может подняться еще выше, да, это число в 50 человек погибших. We know that 100 people were inside a candle factory when it struck. The governor saying at least 12 people could have perished at that one business alone. The death toll already at 50. He said it could climb even higher. Так, и теперь, прежде чем все переслушать заново, давайте пройдемся по словам. Итак, devastating, badly damaging or destroying. Разрушительный. Acid rain has a devastating effect on the forest. Кислотный дождь имеет разрушительный эффект on the forest. Оказывает этот эффект on the forest. На лес. Затем to rip across, to tear apart. То же самое, это распилить на части или пополам. His shirt was ripped across by his classmates. Его футболка была разорвана пополам by his classmates. Его одноклассниками. Но вот это часто используется именно про торнадо. Затем staggering, astonishing, overwhelming. То же самое. Это просто сбивающий с ног своей ошеломительностью. The cost was a staggering $10 million. Стоимость составляла ошеломляющих $10 миллионов. То есть это просто сумасшедшая цена была. Death toll. Статистика погибших. The number of people who have died. Количество людей, которые умерли. The death toll in the train disaster could be more than 1,000. The death toll, количество погибших, in the train disaster, в катастрофе поездной, то есть в этом происшествии с поездом, could be more than 1,000, могла быть больше, чем 1000 людей. Затем, staggering death toll,
A huge number of people who have died. Это мы совмещаем staggering, ошеломляющий, и death toll вместе в одно выражение. И вот мы видим здесь staggering death toll. Затем to perish. То же самое, что и to die, но чуть-чуть более благородно. Типа, да, увянуть, погибнуть. Так еще про цветы говорят, действительно. My uncle perished in the trenches in 1917. Мой дядя умер в траншеях, в окопах in 1917, в 1917. Ну, погиб в бою, грубо говоря. Карточки все сохранены и доступны для скачивания и на русском, и на английском языке. Карточки вы можете скачать по ссылке в описании к этому видео, а также там есть TikTok. Наконец-то, тоже не забудьте на него подписаться. Пока что я еще никому не сообщал, так что вы будете одними из первых. Но вскоре тут будет много чего, поэтому не забудьте подписаться. А теперь переслушаем заново всю сегодняшнюю новость и попробуем ее воспринять на слух уже без субтитров. Devastating and deadly tornadoes ripped across the South and the Midwest in the middle of the night. Hardest hit the state of Kentucky, where a factory roof collapsed, and there are fears right now that dozens could be dead in that small community of Mayfield. NBC's Morgan Chesky has been following the story all night long. Just a staggering death toll anticipated there. Morgan, what is the very latest? Yeah, Peter, Kirsten, good morning. And it will be a devastating day for communities in multiple states across the Southeast. We are learning more about that Mayfield, Kentucky tornado. This was a powerful storm that struck under the cover of darkness, as you can see. We know that 100 people were inside a candle factory when it struck. The governor's saying at least 12 people could have perished at that one business alone. The death toll already at 50. He said it could climb even higher. Спасибо большое за просмотр. С вами был «Вот это английский» и выпуск «Английский по новостям», который выходит каждое воскресенье. Всем до скорого!